метет, мокрый асфальт, Погода не вообще врезаются шины. Перемыть Сильный мотор, надрываясь, орет, как человек на казенной машине. Бывший десантник, а после ЗК где-то под Тулой, давно без работы. Чтобы хоть как-то поправить дела, взял этот рейс, на сегодня хоть что-то. Фуру погнал он в большую Москву, адрес ему на листке написали. Грузу бумаги не дали ему, но 3 конца заплатить обещали. А на дворе следующий месяц январь, землю засыпал сырым снегопадом. Только посты объезжать успевай, к ночи дорога покажется адом. Снег, снежок не радует, на дорогу падает, хлопьями летает и тихонько тает. Снег, снежок не радует, на дорогу падает. Он проскочил все посты до Москвы, сфотки ему дочь с женой улыбались. В город он въехал, и точно менты сходу его тормознуть постарались. Кто помогал ему, черт или бог, только они знают, как он доехал. Вот этот дом среди битых дорог, пара гудков, и в ворота он въехал. А снег, снежок не радует, на дорогу падает, хлопьями летает и тихонько тает. Снег, снежок не радует. Несколько бритых, здоровых ребят встретились странно и долго ругались. Ну а потом через крики и мат вдруг стали бить, изувечить стараясь. Старший орал, что наделал козел. Ты же не должен был, сука, доехать. Ты ведь по ложному следу пошел. Как ты вообще умудрился проехать? Бывший десантник, а после ЗК взглядом сверкал, кровью темной харкая. В татуировках сжималась рука. «Деньги отдайте, скоты!» — прошептал он. Старший ему тут в глаза посмотрел и что-то в них, ужаснувшись, увидел. Крикнул своим: «Пацаны, много дел!» Деньги отдал, и хоть тут не обидел. Кровь мокрыми